Поправим должность страдать. Я слышу, что его А что нарушил? Покажи, пожалуйста. Покажи, пожалуйста. Покажи, пожалуйста. Покажи, пожалуйста. Покажи, Покажите, пожалуйста. 20, Нет, вы покажите меня, да я пожалуйста. швидкість. пожалуйста. куча машин, я что, один ехал? Покажи, що це я їхав. В мене є документи. Ні, в мене є документи, без проблем. Покажіть, будь ласка, мені мою швидкість. Що подивіться? Ну що я буду? Ви мені принесіть сюди, я подивлюся. А я не маю права. Ну я можу не виходити з машини. я машиною. У мене все є. що Я я вам, відмовляюсь показувати, в мене все є. Покажіть мені, будь ласка, мою швидкість. Я їхав, скільки. Я їхав 65 км на годину. Що таке? Я... я вам не дам з руки, що я не дам? 464 на бережу. Как представить? А мы какие? Ты... Я вам, еще, я вам еще раз покажу. Вот у меня все есть. Покажи. Ну, пожалуйста, у меня все есть. Покажи, я не бачу. А что вы не видите? Покажи достаньте, я еще вижу отсюда. Ты А на зачем вам? Зачем? Вот видите, что машина ваша, не ваша. Пожалуйста. О, Анатолий Евгений Натальевич Анатольевич. Сапко Анатольевич. А зачем страховку? Страховочку. Я сейчас прошу. Ну страховочку покажи. <связь> Все, понятно. Ну, что нарушаешь? Да я нарушаю. Да я нарушаю. А? Я, нарушаю? Ну, я ж попросил вас, принесить мені мої швидко. Да я не піду дивиться. Товарищ побоюсь. Товарищ прапор. Э, ви прапорство. хочете побачити. Я, чи я, чи я хочу побоюсь? Ні, давайте начнем з того, що ви мені. ви Давайте я, давайте. Ви, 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 давайте, ви, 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 давайте ви, можно я скажу слово? Вы хотите. Пошли, пошли поднимите. Я не хочу, я не хочу подписывать то, что вы меня вменяете, не я мою швидкость. Ехало 33 машины, сидит 4 свидетеля, скоро 65 км в час, и я должен идти куда-то смотреть? Вы хотите подивиться. А что я должен? А как я должен вам на слово, что ли, верить? вы хотите, то пошли подивитесь. Да я не хочу, я принесите мне сюда, я не должен вообще с машины выходить. Вы не а зачем я должен с машины выходить? Вы мне хотите меня э, в чем обвинить в том, что я превышал скорость, правильно? За счет, насчет этого вы мне хотите написать протокол. Нет, я вам говорю, что вы превышали ехали вы километров. А я вам говорю, что я ехал 65 километров, и что теперь будем делать? Покажи что вы ехали 60 600. Я вам не должен доказывать, вы, вы мне должны доказать. доказать. Потому что я не должен вам доказывать. Вы мне должны показать, что вот моя машина, вот скорость там 70 сколько доказывать? Ну потому что вы меня обвиняете, а не я. <губит> Чум -чум -чум я вам покажу, что вы ехали 87 километров. Покажите. Да я не буду дивиться. За что мне не надо? Я знаю, что я ехал. Покажите мне сюда, приносить. Ехала куча машин. Почему именно моя скорость 87? Потому что у меня же номера или что? Почему ты номера? Ну, ехала и вокруг, вот... ну, Подождите, с левой стороны меня обошло три, машины, как минимум. Я им уступил еще место. И вы мне говорите, что у меня скорость 87, а у них была скорость меньше? О чем вы рассказываете? Покажите мне, что это моя машина. Пошли, подъехали. Я не пойду. Или вы меня сейчас просто отпускаете, я еду, либо вы мне показываете скорость. Иди, что я не буду смотреть, я знаю, сколько я ехал. Я знаю, что вокруг меня куча ехала машин. Покажите мне, что ехала. Вот моя машина, вот скорость 87 километров в час. И не проблема, я иду с вами подписывать протокол. Пошли, Я не буду идти за своей машиной никуда. За... А зачем мне идти объяснять? Вы что, Я не пойду никуда еще раз. А? Я не пойду никуда еще раз. Еще раз. Ну потому что мне это не надо, я знаю, сколько ты... да, я уехал. Вы же хочется подивиться, я не могу И что я там увидел? Вы хочется подивиться. Вы, можете... вы мне должны приняться сюда а и показать. Вы а, что вы а что мне нужно? Должен... То есть я должен, то есть я должны... вам проверить что это я ехал? Вы, их... должны... вы, должны... вы Нет, не только... я ничего не должен доказать. Сначала вы мне должны доказать, что я нарушил, а потом мне все подпишу. По да я никуда не пойду. Пускай ну, я Пашни. никуда не пойду, еще раз повторяю. Я не хочу выходить со своей машины. И имею на это полное право, пол, полное право не выходить из машины. Пускай вы документы проверили, проверили. У меня все в порядке. Абсолютно все в порядке. Документы мои, мои. Страховка есть, есть. А мы лично доудки. А зачем вам лично дают? Ну, вы нормально. Да. Конечно. Выходите, здесь да. Ну мы нанимаемся. Я представляю в интернете, что выпускали адекватно ваше поведение. Вы... Же... Мое поведение? Сомнение? А у меня, например, сомнения Сомнение, возникает. Сомнения в том, что вы нормально, ну, я, ведом, вы классный любимый. же вам пора комиссию пройти. Ну визу давайте, визу ну, визу. ну давайте проедем комиссию. А у меня, например, а у меня, например, есть не вопрос. Поделите, товар, вы же, вы, вы а где таки написано, что он должен определять медицинский долг, что я нормальный человек? Ну, что я вашу Я неадекватный? В чем? А в чем? Что я неадекватный вам сказал? Мене смішає ваша поведінка. Абсолютно абсолютно. Я психіатр, психолог попожу, так і похожу. Та пожалуйста, мені на не надо. Психологи, психиатр блять. Тоже пару днів тому є. Не Не бачите, а як ви це должны побачити? А як ви це должны побачити, що я не дозволяв? Ну давайте приїдемо з вами на этот на догляд. Проїдете трошки далі, там є скріні зайди, подивись, до психиатра зайди, Хорошо. Хорошо? Да. Зайди, Добре. Договорись.